Здравствуйте, друзья! Меня зовут Светлана, и сегодня я хочу поговорить о таких заболеваниях, как кашель, бронхит, воспаление легких. Говорят, что нет ничего вреднее для легких и бронхов, как курение. Да, соглашусь с вами, действительно, на самом деле курение очень влияет на наше здоровье. Но есть же люди, которые не курят, но у них случаются такие заболевания. И сейчас хочу привести такой небольшой пример. У моей знакомой муж кашлял очень долго, в течение где-то полугода. Ходил на обследование, все посмотрели, послушали, никаких побочных явлений не нашли. Но он также продолжал кашлять, пока не попал к одному очень замечательному доктору. Доктор в первую очередь у него спросил: а какие лекарства вы принимаете? И мужчина ответил, что лекарства принимаю от давления, у меня давление. Когда посмотрели аннотацию и посмотрели то, что говорится в ней, есть явления побочные, которые вызывают кашель. Вот вам, пожалуйста, пример. Это побочное действие от таблеток. Это уже второй пример. И третий пример, еще хочу сказать, то, что влияет на эти заболевания. Это обезжиренная диета. Может быть, вы удивитесь, но это действительно так. Наши легкие, бронхи, они требуют жиров, потребления жиров. Еще наши бабушки в свое время, вы же, может, кто-то помните, когда мы заболевали, они кипятили молочко, ложили обязательно небольшой кусочек масла и там ложечку меда. Вот и здесь также обезжиренная диета. Это говорит о том, что вот говорят, почему вот люди болеют. Да, ну ладно, если взять вот это вот бездомных людей, там алкоголиков, эти люди, у них неправильное питание, там проживание, да, климат где-то что-то. И это естественно. Но если болеют порядочные люди, у которых хорошая семья, достаток есть, почему же они болеют туберкулезом? Выясняется тот же факт, что они сидят на обезжиренной диете. Так что хочу сказать, наши легкие в первую очередь требуют жиров. Нужно обязательно еще вдобавок ко всему повышать иммунитет. И хочу сказать такой небольшой, рассказать, дать вам как бы рецепт, который еще тоже наши бабушки делали. И с этим справлялись с заболеванием очень хорошо. Если есть у кого-то цветок алоэ, взять алоэ в равных частях, одну часть масла столько же и столько же взять меда. Алоэ измельчить, порезать, отжать, пожать его, смешать с маслицем, с медом, и получится такая кашица, которую нужно употреблять 3 раза в день по одной чайной ложке в течение 7 дней. И запивать теплым чаем обязательно, не сладким. Также нужно принимать, конечно, витамины. Если у вас нету сейчас, допустим, цветка алоэ, негде взять натуральные листочки алоэ, можно взять в аптеке сок алоэ. Но только у фармацевтов нужно обязательно спросить, это натуральный сок без спирта, то тогда, пожалуйста, берите сок и делайте вот такой вот рецепт с маслом, с медом, употребляйте. Он очень помогает, во-первых, воспаление снимает, и как бы вот жир содержится, который смягчает наши бронхи и легкие. Далее я хочу еще сказать, можно принимать отвары. Отвары, вы знаете, такой есть хороший отвар в аптеке, можно взять. Он называется лекарственный сбор номер 4. Там набор трав, который действительно вот нужен обязательно нашим легким. В этом наборе содержатся такие травы, как цветки ромашки, календула, трава фиалки трехцветной, корень солодки и мята перечная. Здесь все травки, которые очень хорошо помогают для нашего заболевания. Но единственное хочу сказать про корень солодки. Он имеет свои противопоказания. Прежде чем принимать, начать эти травки, посмотрите аннотацию, что собой представляет корень солодки, какие противопоказания есть у него. Если не подходит к вашему организму, то, конечно, желательно исключить.
корень солодки, хотя он очень хорошо вот в этом наборе как бы помогает. Еще, значит, хочу сказать, настойка эвкалипта. Очень хорошая вещь. Она также продается в аптеке. Им очень хорошо полоскать горло, что детям, что взрослым. Берем настойку эвкалипта. На стакан воды капаем 10-15 капель и полоскаем раза 3 в день обязательно. Ну, можно это в течение 5 дней. Горло будет проходить. Это натуральное средство. Далее хочу сказать, что нужно обильное питье. Когда у нас кашель, когда у нас заболевание бронхов, воспаление легких, если это связано тем более с какими-то вирусами, с чем-то, здесь обязательно нужно много пить. И питье, вы знаете, такое лучше витаминное брать. Жидкость — это клюквенный морсик обязательно надо. И отвар брусничного листа. Брусничный лист, он заваривается также в водичке, можно на паровой бане. И пить по полстаканчика 3 раза в день. Он является, конечно, немного мочегонным, противовоспалительным, но очень хорошее средство. Поэтому прислушайтесь к тому, что я вам сказала. Если вам интересно, я под этим видео оставлю рецепты, которые я вам проговорила. Можете посмотреть, воспользоваться. Желаю всем крепкого здоровья. Заходите на мой канал, буду очень рада. Подписывайтесь ко мне в группу. Всего вам хорошего. Здоровья вам!